Контроль прочности бетона является важнейшим этапом проведения проектных и строительных работ. От качества и надежности материала зависит безопасность и долговечность конструкций. Мы производим комплексные испытания образцов бетона и гарантируем выгодные условия сотрудничества. Оценка прочности бетонных конструкций предполагает измерение минимальных усилий, при которых рушатся подготовленные контрольные образцы при их статической нагрузке. В качестве пробных изделий часто используются именно бетонные кубики, имеющие специальные параметры, способы подготовки и испытания подготовке образцов отобранная пробы бетонной смеси укладываются в специальные формы установленных размеров. Через сутки после уплотнения они подвергаются распалубке, смазыванию и затвердеванию, после чего кубики готовы к проведению испытания бетона на прочность. Для определения прочности при проверке на сжатие образцы помещаются в специальную машину и подвергаются нарастающему давлению. Гидравлическое управление обеспечивает достижение высокой точности распределения нагрузки и выдает результаты с погрешностью всего в 3-4 кг на сантиметр квадратный. В ходе испытаний удается установить и фактический класс прочности бетона.